E aí, meu Deus do

было обращение в связи с тем, что происходят незаконные действия полиции. поэтому к Давайте я напишу приглашение. Спив работников полиции. Давайте У вас я а. Это хулиганство. Уже с кустим. Доводим, доводим до вашего видома, что мы начинаем. Э, Бестроковую акцию. акцию. Протисты. 21 1 2016 23 памятника Шевченко. А кто подписал? Вот. От кого? Депутатами скажем. Все что ли? Ну не все то, пожалуйста, не светите на меня. Вы, извините, не ушел, извините, извините. Просто... Потому что, поэтому, давайте мы так сделаем, вот так не сильно. Да. Поэтому э -э -э разрешение акции, ну согласно закону, оно не требуется, просто э -э -э данная акция опубликована <смudasy> <смudasy> и зарегистрирована. Угу. По, линии, по линии шин ну, сами понимаете, никто не разрешал, это, кто и как запалил это. Но мне непонятно, почему мне позавчера начальник Каменского, Днепровского района полиции в присутствии трех депутатов угрожает физической расправой. И одного человека, который не при депутатах мне говорят, что Петренчук сейчас кого-то там пытает. Я не знаю, правда это или неправда, но мне непонятно, почему человеку, которому вынесены довира 30 грудня, до сих пор здесь, в нетрезвом состоянии, разъезжает на автомобиле или в трезвом состоянии. Я не знаю, в каком состоянии он туда прибыл. Но угрожает мне в присутствии свидетелей. И сколько это будет продолжаться, понимаете? И у меня, как минимум, три свидетеля, что он меня угрожал. Может, кто-то еще из персонала заведения э, наберется смелости и признается в этом. Что он меня вызывал на рукопашный бой, там и, и все остальное, и приглашал с собой в зону АТО. Вы решили потравить людей? Я, я ничего не решил. Мы здесь замерзли. Мы здесь замерзли, мы ничего не решали. И никого... Я вам рассказываю зачем. Для того, чтобы человека, который систематически нарушает законодательство Украины, убрать с этого города. Вот и все. Ну извините меня, минус 7 на улице. И ко мне, пускай по закону, мне мое имущество не отдают уже месяц, Катя, месяц. В нарушение всех законов я две, дв два раза обращался здесь к На секундочку, я еще там какой-то у меня маленький иммунитет депутатский. Нет, сотрудники полиции не реагируют, руководство полиции. Суд тоже динамик. Вот. У нас 29-го сессия приезжает наш областной руководитель со своими правоведами. И, это, и все вот этими моими скаргами будет дан э, юридич, юридическое обоснование, юридические комментарии. Вот и все. Но у меня вообще без разницы, кто, где там и штурмуют, понимаете? Там бастуют, там бастуют. Меня... <coughs> я выложил в Ютубе три дня назад пересчет патронов. Удивительным делом сегодня есть экспертиза по патронам, что они все охотничьи. Но почему-то теперь вопрос к моему оружию, а именно к прикладу. Понимаете, вот их волнует, что приклад, скорее всего, переделан в боевой. Выложить новое видео для того, чтобы экспертиза положительно прошла. Город Энергодар выпал вообще из правового поля Украины просто. Тут не действуют законы Украины, ничего. Тут действуют законы Петренчука, а который может зайти и что-то говорить.

Como surgiu?